Всем привет, мои дорогие! Сегодня 1 июля, вести с полей. Сегодня я снимаю вот такой вот точки поля. Ну что, 1/3 лета позади. Ну, работы продолжаются, что-то надо делать. Смотрите, мы с Павлом что вчера сделали. Каждую смородину мы обкопали, удобрили, пролили. Вчера собирала я красную смородинку. Тут немножко осталось. Сейчас я покажу, как было до. Вот так вот было. Вот так вот. Плохо, конечно, смородине в таком виде. Поэтому мы решили поухаживать за ними. Таким же макаром нам надо обязательно сделать и яблони. Но сейчас мы в них там ковыряться не будем, в корнях. Мы подождем, когда яблочки немножко снимем, поспеют. И обязательно приствольные круги надо вот так сделать. Потому что вот так не пойдет. Яблочки есть, мало-мало, чуть-чуть. Вот видите, это град. Видите, как их вчера, позавчера долбануло градом. Ужас вообще, так жалко. Ну вот, сегодня тоже парилка жарит. По прогнозам гроза. Не знаю, будет ли в этот раз град или не будет. Вот смотрите, отметины. Это град. Хороший такой был град, замечательный, все рады. Очень много я увидела и еще последствий, уже потом повнимательнее посмотрела. Ну что поделать. Горох уже вяжет стручочки. Маленькие, конечно, еще пока, но он быстро же. Он быстро. Странный горох, вот этот такой какой-то желтый, жухлый, что ему надо. А вот этот, посмотрите, какой жердяй, прям жирдос. У него есть жирные листья. Ну вот, я такая шляпа, что я не запомнила названий. Ну вот как так-то? Я вот взяла и названий не запомнила. Ну, вернее, я когда сажала, бумажечки, упаковочки туда прикапывала. Но дождями и ветрами их выдуло, видимо. Надо было не так, конечно, подписывать. Груша висит, нельзя скушать. Так, это у нас грушка кафедральная. А та, по-моему, чижовская. Вот это чижовская у нас грушка. Ну, вроде пока висит. Тоже градом, видите, побила. Побила градом. Вот отметинки града. Так, это у нас кучи. И на куче растет один-единственный кабачок, который подает нам надежду на кабачки. Вот пошли кабачки. Ну, тут надо полоть. Мне просто руки не доходят. Надо. Все ждешь, либо чтобы жара упала. Жара падает, комары прилетают. В общем, нахожу отмазки. Вот мама вчера прополола лук. Ну, оставила междурядье. Еще междурядье надо потяпать. Лучок прополот. Лук тоже пострадал. Он пошел весь вот такими пятнами белыми. И очень много заломанных перьев стало. Вот смотрите, вот эти белые пятна, их до града не было. Вот град прошел, видите, вот это появились вот эти вот, как зебра стал лук. Не знаю, как это повлияет на урожай. Видите, все в белых пятнышках. Можно сказать, что сегодня ролик опять о последствиях. Ну, что поделать. Ролик о последствиях. Зашлепала и свеклу мою. Все листики стали дырочку. Очень много отломанных вот таких вот. Видите, вот такая стала она вся. Вот такие дыры. Вот такие дыры. Когда она-то еще, конечно, она восстановится, но вот смотрите, вот такие листья у свеклы после града. Я не знаю, если и сегодня еще град будет, я не знаю, что тогда будет. Так, капустку я вчера еще раз обработала потрайдером.
Посыпала табачно-зольной смесью, сделала вот такую вот каку. Видите, все в каке. Еще под корни насыпала, но я могу сказать, что у нас слизней точно нет. Я здесь нахожусь 24/7. Я бы их видела. Видите, даже ветром вот так попереломала все. Нету слизней. Я нашла одного только слизня в теплице, да, такой большой. Вот. А здесь какие-то мелкие червячки, такие мелкие-мелкие, зелененькие. Но вот они, видимо, за ночь все хотела показать. Нет, не покажу. Я же их потравила. Что-то, короче. Вот, вот, вот кто ест мою капусту. Видите эту гусеничку? В общем, враг найден, распознан. Вот эта мелочь гадостливая съедает мою капустку. Так, остатки дудок я выдернула. Чеснок желтый. Желтый чеснок. Ну, все, уже я ничего с этим не буду делать. Он как-то сразу, эти перья, желтоватые. Ну, что поделать. Так, там у нас соседи строители, не буду их снимать. Следующие кабачки, на которые-то я жалуюсь, вот эти вот два более-менее становятся. Этот, наверное, уже все. Вот тоже вот такие листья. Ну как тут расти и плодоносить, когда у тебя все листья дырявые? Видите, что? Еще сегодня может зашлепать, так я вообще не знаю. Такая вот у нас красота. Что поделать? Самое обидное. Вот сейчас покажу. Так обидно было вообще. А я ведь сразу-то и не заметила. А вот отсюда. Вот тут у меня ванила фрайс. Два верхних побега отломились. Вот они. Вот они бы цвели. Я думаю, надо их, наверное, полностью убрать, потому что они сейчас забирают силы на себя, начнут вот отсюда пускать мелкие побеги. Это не нужно. Сейчас вот я освобожусь и сделаю. Остальные более-менее. Остальные красотули. Ну, не знаю. Передали прям грозу такую в 2 часа дня. Посмотрим. Качеля падала вчера. Ну, уже мы сегодня этот парашют убрали с нее, чтобы она больше не упала. Начинает распускаться Космополитен. Красненький будет. Но пока, видите, еще не открылся. Все, ветер дует. Все готовится уже к грозе. Я прям ее чувствую. Но я сегодня здесь. Если что, какие-то последствия буду ликвидировать. И надо сейчас еще малину подвязать. Малина, к сожалению, те, что я показывала, побеги, все, они не приживутся, они просто лежат, завяли. Но вот те, что остались, они, конечно, малышки. Вот видите, как их трепет. Сейчас мы с Павлом будем подвязывать их. Все, вот видите, какой витрина. Вот этот вот витрина, вон этот шатер с баклажанами уносит. Вот этот вот витрина и натворил делов нам. Больше, мне кажется, даже чем град. Давайте спрячемся в теплицу. Мне есть что показать. Помидоры. Красные помидоры. Красные помидоры. Ну, в общем, вот эти мои товарищи подсгоревшие начали давать красные помидорки. А почему они подсгоревшие? Они были в той теплице, и этим боком они были прислолены к солнечному месту, к поликарбонату, и поджарились. Сейчас я их переставила, ну, тем боком теперь переставила, короче. Мучаю я их. Ну, сейчас соберу урожай, вот видите. Уже на салат, да на 2 салата можно. И удалю их на их место, посажу вот этот вот сладкую ягодку. А может и ничего не посажу. Здесь 2 помидорчика выращивала Наташа из магазинных семян. Так вышло, что она ела салат, делала салат. А семечки были уже с росточками. И я говорю, ну-ка посади. Вот она посадила, будем смотреть.
за ними. Вот они начали цвести. Зацвели. Хорошо себя чувствуют. Вот такие жердяи. Надо уже пасынки им убирать, подвязывать. Вот это санечек. Ну, санечек у меня, я вообще на него не смотрю. Сам по себе растет. На вольных хлебах. Что-то он там сам, ну, поливаю, конечно, а так не подсынкую, не подвязываю, ничего не делаю. Розовый мед устроил мне кущи. И я так понимаю, ему в теплице, в принципе, нехорошо. Он крутит листья. Ну, цветы у него, конечно, мощнецкие. Розы прям. Крутит листья, вот крутит листья. Я бы сказала, это все. Нет, не все так. Вот, например, кукла Маша прекрасно себя чувствует в теплице. Кукле Маши хорошо. Последние 2 семечки вот у меня оставалось, я их все-таки высадила. Хорошее поведение, так сказать. Гераниум кис. Вот такой красавец. Видите, еще кисть цветет. Эта кисть тяжелая, килограмм, наверное. Прям тяжеленькая. И у него вот еще и наверху, у него все кисти сложные. Видите, как двойные. И еще и вот. Ну, не знаю, такой красавчик. Посмотрим, какой он на вкус. Пока он очень интересный. Единственное, вот эта кисть, в какой-то период обсыпались все завязи. Видите, ничего нету. Вот одна кисть у меня выпала. Вот она тоже сложная. Вот она двойная. И на ней очень мало помидоров. Почему-то либо жара была, либо он оказался неполитый, еще что-то ему не хватило. Вот, у него не было завязей. Вот смотрим, вот следующая кисть сейчас на очереди у нас. А, и вот еще от пасынка кисточка пошла. Ну, огурцы уже доросли практически до потолка некоторые. Что я дальше с ними буду делать, не знаю. Здесь у меня 8 штук. Вот этот пошел 9 штук. Да он на солнышке подгорел, не обращайте внимания. При пересадке на него упало солнце. Я этот момент проглядела, и он поджарился у меня. Дальше все хорошо с ним. И вот этот у меня второй урожай тоже уже просится в грядку. А я, честно сказать, думаю, куда я их сажать-то буду. План был такой вот сюда, вот вторым рядом. Но эти огурцы, они пускают плети эти свисают вниз вот таким вот образом. Вот. Это вот плети, их надо подвязывать, я так понимаю. Я эти плети завершковала, вот, отчекнула макушку, но тут несколько огурцов, пока не поспеют, не знаю, вот эти вот все плети падают вниз. Вот это кузнечик у меня крайний. И почему-то несколько огурцов желтеют, или мне кажется. Ну, мне кажется, желтеют все-таки. Не знаю, что им не хватает. Полив есть, вот точно желтые. Это вот желтые. Однозначно, никакой это. Ну, посмотрим, что будет. Остальные вроде нормальные. Вот. Мы вчера делали сбор небольшой. Чуть-чуть осталось нам на зубок. Тепличка так. Так, и Кирилл. Ой, Кирилл мой молодец. Ой, ты молодец. Смотрите. Весь усыпался. Ну, еще пока мелкие. А и некоторые почему-то у него кривые. Кривят. Вот тоже странно. Потому что я знаю, что кривые особо крупными-то и не растут. Видите, кривулинки. Много таких вот кривулиночек. И здесь. Вот он какой. Здесь 2 штуки. Ну, все равно. Ну, светлая у него листва. Не сильно сочная. Скоро, наверное, я буду собирать вот эти самые крупные. Надо уже снимать, разгружать его маленько. Вот эти вот крупники уберу. Карамелька спеет. Обе карамельки в обоих тепличках спеют. После грозы я к петуниям не подходила, но они на самом деле были изрешечены. Вот такие вот цветочки были у них разбитые. И вообще здесь все висело. Сейчас ничего.
Вроде бы ничего, шапочки. Сегодня я их пролила, вообще всех удобрила, всю клумбу удобрила. Очевидно, анютки израстаются, становятся вот такими вот длинными, полкастыми. Займусь в ближайшее время, потому что есть сейчас более насущные огородные дела. Как у меня появится свободное время, я ими займусь. Пока что еще не могу. Эти вот явно изрослись уже, вот явно. Переросли, что я в них столько воды налила. Сейчас надо вылить. Вот, и начала цвести все-таки герань. Молодец. Хорошо начала цвести. Мы ее что-то долго ждали в этом году. Надо переставить, потому что, видите, дверь задевает. Мы открываем, закрываем и дверью повреждаем. Сейчас переставлю. Ну и под конец георгинчика моя расцвела. Все с ней хорошо. В прошлом году она была красивее маленько, пониже и более широкая, что ли. В этом году она такая долговязая. Ну, розочки хорошо себя чувствуют. Под конец они уже вот такие вот становятся вывернутые. Немножко показывают свою серединку. А в полураспуске они просто прекрасны. Вот. И астры уже все на подходе. Астры уже видно. И мои, и мамины там астры. Вот я сегодня не подошла. Но там тоже уже вот такие вот бутончики. Вот такие вот бутончики тоже. Хочет уже цвести. Все. Вот такие вот итоги на 1 июля. Всем спасибо, всем пока.